7:40? 7:30 такой пишет. Нет, а нам наши на завтра надо оставить. Ну, там еще кругляшки есть, которые эти, спиральки. Сначала выпиваем, потом отдыхаем. Да? Там это со свечками стоят как будто. Поставили. Комаров. Это такая не фамилия. Это такое количество. Много. Но потом в августе их не будет. Это наша новая палаточка. Тут чую, сегодня вообще не выйдет Давай, отсюда. может, костер сначала разожжем? Новый стол у нас. Новую палаточку устанавливаем. Новенькую сейчас покажем. Комаров не трошки. Конечно, эта палатка больше времени занимает, чем та красная. О, действительно, комаров больше стоит. Стоит меньше. Если есть стакан, то это нормально будет. Наша семья не я разливаю. Наш торт. Ну? Наш. Открытие сезона 2026. Летнего. Нет. Сейчас будем делать мясо. За тобою, як за волею в клітцях. Я вспоминаю, что мы когда-то еще, когда и Верочки не было, все вас не было, ездили втроем тоже в поход, помните? В этот... Когда мы... Федоруку. Потому что мы раньше еще Ванька Языке. один раз ездил с нами. Это был этот... Дай бог не последний раз детей собираются. Оля, иди лук ешь. А потом скажет, что лук съел как. Комаров там внизу ищете? Вот, Помянем. Все, давайте до завтра. Мы смотрим кино. Все, мы спать. Ой. С добрым утром. КМС дает на... Но получается, что один вот этот дом, в котором они сейчас живут, это изначально... Я тебе сделал уже кофе. Доброе утро. Ночь была непонятная. Комарья, блин, с утра. Лицо помято. Ну что, продолжаем отдыхать. Смотреть, наслаждаться. Ну все. Девчонок отправил в магазин. Сам пойду немножко порыбачу. Пойду посмотрю, что там у нас с рыбалочкой. Может, рыбка начала клевать. Ух. В общем, порыбачить мне немножко не дали. Иду готовить суп с консервов.
Остеопат сходить надо. На ложка была где-то. Дим, какие же это рога? Это овощное рагу. Еще суп ешь. Она едет по очень большой луже. Блин, вот так, да. Нет, это убрать. Ну давайте. Ура! Второй день. Ну, первый был сокращенный. Воскресенье, Угу. то можно в следующие выходные, опять в пятницу до воскресенья поехать, да, до утра. Там главное, чтобы погода была. Да? Можно поехать так-то. Ну, красиво так, смотри. Ну, а сегодня еще воздуха не так много, да, воздуха? Для Славки технологию. Удочку поднимай, опускай воду. Ну, примерно Да, так. только надо все быстрее делать. А гори, вот сейчас только снимать Она начала. теплая, она согрелась. Давай быстрее, у тебя 25%. Да, у меня потом заряжу. Заплывай. Вот дна уже нет. Дна нет вот. Ну, все как обычно. Его убери. А, пила. Она внутри еще находится. Поехали отдыхать. Дождик идет. А, все, я пошел. Мне кажется, что погода не знает, что грушу отменили. И что дождя нам не надо. Но погода об этом не знает. Вон, видишь, без ветра начинается дождь. Ну, сейчас там в домике. Так, ничего. Да, пускай помоется, наоборот. Наоборот, нам можно охладиться под дождем. А, это Саратова, в общем, летели. Республикой Татарской и Татарстаном и Удмуртией. Погодка. Вот мы долго здесь с тобой будем Да, мерзнуть, пойдем уже куда-нибудь. Я думал, ты знаешь, что ты мне показываешь. Да. Я думал, ты шаришь, я с тобой повторяю. Я думаю, ну Слава со своими умозаключениями. Поэтому, знаешь ли, Слав, я склонна уже это. Ну, в тебя, поэтому не надеешься. Ну такие, я хотела сказать, вот урод, давай. Мы вас не ждали! Они все-таки решили приехать. Видимо, там было очень скучно. Пошли. Говорят, что за хуйня, потом мы Нет, опять просто- Серега едет. Нет, просто здесь одни уже проехали, такие мимо, такие уверенно туда поехали. Две машины. Две машины уехали. Да. Такие едут и такие нам говорят, типа, ну когда следующие кто-то туда поедут, вы им скажите, что не надо туда ехать. Там нет дороги. А вы пипикаете, я говорю, нихуя Не, себе. и мы Пусть такие едут, мы- Паническая атака в самолете. Страх летать. Серег, тебе стакан надо? Или ты будешь горлышко? Ну да, ну ты от страха никуда не Пей из денешься. бутылки. Ну, Так ладно. сильно хочется отдыхать. Пока стакан. Слушай, мне кажется, сегодня уже жарко не будет. Сегодня весь день такой будет, мне кажется. Убитый. Он же должен, ну сколько они нам И начинают звонить и спрашивать. И что, здесь пройду, а потом завтра могу отдохнуть? Ну вот идите там и спрашивайте. Мы-то Кто чё? придумал это все? Дай самое любимое. На, мозги еби не надо. Ёбаный, блядь, трезвяк. Лил, Оно желтое. Тобой один толпа его не замечала, и как-то странно на него смотрели местные собаки в черном цилиндре, в наряде старинном, город на праздник. Нет, это прожжённый. Ну я здесь сидела. Ну вот зажигали палку, не знаю, где ты. А еще, начали все разбирать.
Я начал все выбирать. Они, блядь, сейчас... В лабиринте вход свой каждому. Ритм возьми, прям соли будет почувствуй делать. ритм. Получилось. А Наконец-то, что снимал блядь. там камеры? Нормально все. Я не знаю, ты там по пути хотя бы заехать. Да нет, мы когда идем в пятерку, купим ей это. Яблоки, банан. Дима у вас нормально. Не села, ничего не села. Да, сегодня на завтра съел горячий бутерброд. Че у нас там? С утра опять в одно и то же время солнце выглянуло, опять жарко стало. Из Макдональдса? А, нет, это штучка, которая картошка. А, сухая картошка?